Простая женщина по имени Анна жила в маленьком, почти забытом деревушке, где жизнь текла медленно, а новости приходили редко. Она была вдовой уже 3 года, и ее единственным утешением были заботы по дому и огороду, а также редкие письма от младшего брата, который служил на фронте. В тот день, когда все началось, с утра шел дождь, тихий, тягучий, как будто кто-то смыл краски с неба. Анна сидела у окна, штопая старую скатерть, когда услышала приглушенный звук шагов по грязной дороге. Она выглянула наружу и увидела мужчину в военной форме. Он был высокий, плечистый, но выглядел уставшим до предела. Его шинель была насквозь мокрой, сапоги покрыты грязью, а лицо серое, как само небо. Он шел медленно, словно каждая капля дождя давила на него, и вдруг споткнулся, едва не упав. Анна бросила иглу, накинула платок и выбежала к нему. «Эй!» — крикнула она, подбегая, «вам плохо». Солдат поднял голову. Его глаза были темны, почти черные, и в них смешивались усталость и какое-то глубокое отчаяние. «Простите», — сказал он хриплым голосом, «я просто хотел дойти до села, переждать дождь». «Далеко вам туда», — ответила Анна, «пойдемте ко мне, согреетесь». Он хотел отказаться, но ноги, кажется, решили за него. Она провела его в дом, усадила к печке, сняла с него шинель, которая чуть не хлюпала от воды, и принесла старое одеяло. Солдат сидел молча, но когда она поставила перед ним чашку горячего чая, его руки дрожали, словно он не ел и не пил целый день. «Спасибо», — тихо сказал он. Анна только кивнула и села напротив. «Вы из части, что на восточной границе?» — спросила она осторожно. Он кивнул. «Почти вся рота погибла. Я шел пешком 2 дня, чтобы найти хоть кого-то, кто скажет, что все это не зря». Он сказал это так тихо, что Анна едва расслышала. В груди у нее сжалось. Она подумала о своем брате, возможно, он тоже сейчас где-то мокнет под дождем, голодный, уставший, и тоже ищет хоть каплю тепла. Она приготовила ему похлебку из того, что было: картошка, лук, немного сушеных грибов. Он ел молча, но с жадностью. Когда он закончил, на его лице появилось что-то, похожее на улыбку, хоть и слабую. «Я даже имени вашего не знаю», — сказала Анна, убирая со стола. «Алексей», — ответил он, — «а вы?» «Анна». Вечером дождь все не прекращался, и она предложила ему остаться на ночь. Алексей долго колебался, но потом согласился. Анна постелила ему на лавке, а сама легла на кровать, но долго не могла уснуть. Она слышала его тихое, прерывистое дыхание и думала, что этот человек, почти незнакомец, внезапно наполнил ее дом живым присутствием, которого так давно не было. Утром дождь стих, и Алексей собрался уходить. Он поблагодарил ее за приют, накинул уже подсохшую шинель и вышел на крыльцо. «Может, останетесь еще на день?» — спросила Анна неожиданно для самой себя. Алексей посмотрел на нее. В его взгляде мелькнуло что-то теплое, но он покачал головой. «Мне нужно идти, но спасибо вам. Если бы не вы, я не знаю». Он не договорил и ушел, растворяясь в сером утреннем тумане. Анна долго стояла на крыльце, глядя ему вслед. В груди было пусто, как будто вместе с ним ушло что-то важное. Прошла неделя. Деревня жила своей тихой жизнью. Анна снова штопала, варила, кормила кур, но в голове все время возникал образ Алексея, мокрого, уставшего, с теми самыми глазами, полными боли. И однажды вечером, когда дождь снова моросил по крыше, в дверь раздался стук. Анна замерла. Стук повторился, на этот раз настойчивее. Она вытерла руки о фартук и открыла дверь. На пороге стоял Алексей. Но теперь он выглядел иначе, усталость никуда не делась, но в глазах была решимость. «Мне нужно было вернуться», — сказал он, не дожидаясь приглашения. «Я не мог уйти, не сказав вам, что вы спасли меня. Не только от голода, от самого себя». Анна молча отступила, впуская его. Он вошел, снял мокрую шапку и огляделся так, словно возвращался домой после долгого пути. «Я думал, что уже не способен чувствовать ничего, кроме боли», — продолжил он, «но здесь, у вас, я вдруг вспомнил, каково это — жить». Анна почувствовала, как внутри нее поднимается тепло, от которого хотелось плакать. Она подошла ближе и положила руку ему на плечо.
«Останьтесь», — сказала она тихо, — «хоть на пару дней». Он остался, и эти дни стали для них обоих словно глотком свежего воздуха. Алексей помогал ей по хозяйству, чинил забор, рубил дрова, а по вечерам они сидели у печки и говорили. Анна впервые за долгое время смеялась. Но счастье не может длиться вечно. На третий день в деревню приехал посыльный с новостями о новых боях. Алексею нужно было возвращаться. Он долго смотрел на Анну, словно запоминал каждую черту ее лица. «Я вернусь», — сказал он наконец, — «обещаю». Она кивнула, но сердце сжалось. Недели шли медленно. Анна снова осталась одна. Она молилась каждый вечер, чтобы Алексей сдержал слово. И однажды, поздней ночью, когда метель стучала в ставни, раздался тот самый стук, который изменил ее жизнь навсегда. Она бросилась к двери, и сердце бешено заколотилось. На пороге стоял Алексей, но теперь он был в гражданской одежде. На его лице была улыбка, но в глазах стояли слезы. «Все», — сказал он, — «война для меня закончилась. Я жив. И если вы не против, я хотел бы остаться здесь. С вами». Анна не ответила, она просто шагнула вперед и обняла его. Дом наполнился теплом, которое уже никогда не покинет его. С того вечера жизнь Анны изменилась. Алексей действительно остался. Они вместе построили новую жизнь, и даже когда годы спустя кто-то спрашивал их, как они встретились, Анна всегда вспоминала тот дождливый день и первый робкий стук в дверь, стук, который подарил ей не только любовь, но и надежду.